Теперь мы приехали в Вайотапу. Здесь гейзеры и какие-то прикольные еще озера есть. И встречает нас вот такой вот интересный регулировщик с дредами. Начнем с просмотра гейзера. Мы как раз четко успели к началу его извержения. Сейчас будет начало извержения. So the plantation is up the top. It is the tall pines, and that one is called the Kangaroo Forest. So that one is around about 300 kilometers long. It's the largest man-made forest in Aotearoa, New Zealand, and the third largest. So again, please don't stand on the seat, Stefano. We don't want you to fall off. Как ты в раковину закидываешь знаешь, типа эту фигню. While she goes off today, I'll sing a Māori waiata, Māori song. And that is, it's called Tai Aroha. So the kupu, or the words in Tai Aroha, talk about how love is like water that bubbles continuously and how it flows from one soul like a spring. Kia ora tātou. Так нечестно. Ko te aroha ano he wai e pupu ake ana he awa he mapuna mahana I roto I te whatu manawa tōna mata puna Wow. Thank you for coming today. Запах сероводорода жесткий. Спасибо.
фоткай здесь. Красивый видок там. Красивый вид здесь очень. Правда? 보이지? 보이지? 물. 물. It 김나무. looks kind of like. Why is it gray? 아, 저 물이야, 물. 물이야, 물. Я забыл, сколько вода горячая в кране. 뒤만 돌아서는데. Never looks the same 2 days in a row, changing depending on sunlight, water level, and wind direction. 언제나 색깔이 우리가 옛날에 왔을 때랑도 색깔이 달라졌어. 근데 it looks like we just 맞아, 컬러 맞는 거. 컬러 맞는 거. Видно, где термальный power station. In the distance. Геотермальная недалеко электростанция. Энергию они оттуда берут. Вот ОГ Customs, 15% дает Новой Зеландии. всей Новой Зеландии. Возможно, это вот там вот вдалеке труба. От большого количества сероводорода деревья все такие вот выгоревшие, желтые вокруг. Написано, что вот это вот место постоянно растет в высоту и в ширину. Озеро 62 метра глубиной и 74 градуса температура воды.
Слушай, я не обратил внимания по цифрам, почему уже здесь 17 номер? Вода какая-то вся ядовитая. Растения все засохшие возле нее. Еще на голову ей залез. Ну, что интересно, везде сделаны дорожки. Все аккуратненько, ступеньки, перила. Да, и по ним можно ходить вот так вот. Там вдалеке вулкан. Это желтое, это сера. Написано, что в этом озере вода экстремально кислотная. ദേവ എന്നോട് പറഞ്ഞു ഇങ്ങനെ ഒരു ഗ്രീൻ ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട് കിട്ടണം ഗ്രീൻ ഇസ് ദ മെയിൻ തിങ്